Дорогие друзья, у нас сегодня очень необычный и для нашего музея, поверьте, не совсем привычный формат. Вы видите, что мы раздвинули даже выгородки, зал расширился. Но я хочу вас поприветствовать сегодня на очень интересном проекте «Йохор», который проходит в рамках нашего общего совместного проекта вместе с театром «Байкал», с арт-резиденцией HipHub и с нашим национальным музеем. И проект этот называется «Сейну Гыр» – «Здравствуй, дом». Мы все мы вместе с Дандаржаповичем, наш коллектив, коллектив Байкала, мы все ждем тот год, когда у нас наконец-то появятся дома, наши новые пространства. И это очень важно не только для нас, поверьте, но это очень важно для всех жителей города, республики и для всех вас, я думаю, да? И поэтому мы проводим лекции, мастер-классы. И вот это мероприятие, на котором вы сегодня все счастливо оказались, это все для того, чтобы, приблизить всем нам эту мечту, я думаю, да? А вы находитесь в прекрасном белом зале, лучшем зале, поверьте, Урала, Сибири, Дальнего Востока, если честно. Практически на Дальнем Востоке точно. И здесь вы находитесь на выставке, персональной выставке Виктории Рабжаевой. И потом вы можете посмотреть ее работы. А сейчас я хочу обратить внимание на эту работу. Посмотрите, пожалуйста, да? Эта работа Вики называется «Ночь Йохора». Наверное, она была написана по заказу Дандаржаповича. Да, потому что она как будто иллюстрация к этому проекту. Так что удачи вам сегодня. У вас будет прекрасная возможность погрузиться в наше наследие. Спасибо. Спасибо, Татьяна Анатольевна. Теперь выступит руководитель Центра креативных индустрий Дмитрий. Да, HipHub. Да, Сэмэна. Здравствуйте всем. На улице такая экзотическая погода для нас, но я вижу, как большое количество людей пришло на такое интересное синтетическое мероприятие. Синтетическое в том смысле, что здесь абсолютно 3 разных институции. Это и музей, и театр, и наш Центр креативных индустрий. Но предтеча к этому, она длилась не 1 месяц, и на самом деле это, в общем-то, логичное следствие развития целого года работы отдельно нашего Центра креативных индустрий HipHub. Я вам покажу сейчас один ролик, чтобы вы поняли, откуда, те, кто услышал об этом проекте впервые, вы узнаете чуть-чуть немножко больше о том, что привело к сегодняшнему дню. И мне кажется, в этом слове очень точно или, может быть, емко отражается наша ментальность бурятская, что ли. Это же как будто бы воспитание некой эстетики. Надо украшать свое окружение через культурные предметы, элементы. Этот проект нам нравится, он развивает и обогащает культуру Бурятии. Он объединяет много разных людей, и это очень круто, и это очень важно.
Сейну, потому что это какая-то невероятная энергия, и самое главное, это энергия, которая в хорошем смысле созидательной эпидемии, которая захватывает жителей, художников, творцов, власть и огромное количество участников этого проекта. Сейну. Сейну. Сайну. Сейну. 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 Сайну. Сейну. Сейну. Ну, в общем, буквально несколько слов. Обо всем можно узнать подробно про наш проект на сайте проекта. Он есть вот здесь написан, во всех наших соцсетях. Но это итоги прошлого года. И в прошлом году этот проект для нас начинался с одного телефонного звонка из Москвы, из вот этой вот большой госкорпорации ВПРФ, где есть отдельно департамент социокультурных проектов. И этот звонок, в общем-то, определил нам вектор на целый год, и этот вектор продлился и в этом году уже на продолжение проекта. Как вы видите, в прошлом году проект назывался «Сейну», и где две буквы «У» означали «Улан-Удэ» сокращенно, потому что мы работали с администрацией города Улан-Удэ и обеспечивали все вот эти новые красивые автобусы «Волгобасы» и новые школы, ну 3 школы, обеспечивали всем тем, что вы видели в ролике. Об этом всем подробно можно узнавать на сайте проекта и в соцсетях. Но в этом году, вот впервые, даже вот по признаниям наших друзей, уже и не просто партнеров из госкорпорации ВПРФ, они продлили проект. Это из всех 14 городов, где работал этот проект, впервые в одном и том же городе проект продлился на 2-й год, но уже в рамках сотрудничества с такими уважаемыми авторитетными культурными институциями, такими как Национальный музей Республики Бурятия и, естественно, театр «Байкал». И это все в рамках строительства 2 зданий, финансируемых за счет вот этой госкорпорации. Но на самом деле эти 2 новых здания они будут реально обеспечивать новое видение всего исторического центра Улан-Удэ. И в этом смысле, мне кажется, арт-составляющая будет давать тот необходимый колорит, который даст новую жизнь всем известным нам улицам Шмидта, Смолина и так далее. Вот. Но сам проект, когда я впервые пришел и мы обсуждали какие-то вещи, мне очень понравилось, что все, не сговариваясь, вдруг сказали: а зачем нам искать новые названия, зачем нам что-то придумывать, если есть прекрасное название Сейну, но мы его просто назовем Сейну ГЭР. По-моему, Татьяна Анатольевна, с вашей подачи или с подачи ваших девушек-коллег было. И вот во что это превратилось. Дом для меня – это семья. Уют. Тепло. Семья. Семья. Дом – это здесь. Тепло. Уют. Гармония. Дом для меня это свет. Поддержка. Созвездие. Дом – это друзья. Дом это мы. Дом это дом. Ну, как видите, это всегда все проекты, связанные вот, с проектом под эгидой ВПРФ, это всегда проекты про соучастие и вовлечение. И мы очень надеемся, что и вы, как наши горожане, как специалисты в разных областях и просто неравнодушные участники, всегда будете знать, что есть возможность некого вовлечения или соучастия в любых наших активностях. Мы всегда открыты для любого рода, так скажем, коллабораций, идей и новых проектов. Ну и в заключение я хочу сказать, что сегодняшнее мероприятие, во-первых, не первое, оно уже 3-е или 4-е по счету. Все начиналось здесь 8 ноября именно в этом же зале на 80-летие, собственно, художественного музея Сампилова. Уже открыта уличная выставка. Но мне кажется, чтобы не надоедать вам голосом, я последнее вам небольшое видео покажу. Вот. И это уже то, что сделано за очень короткий срок нами совместно с театром и музеем.
прошлом году мы проходили большой социокультурный проект, но в этом году акценты смещаются в сторону двух объектов. Это здание Национального музея и Республики Бурятия и здание театра «Байкал». Мы, конечно, как театр «Байкал», мы очень рады, потому что мы полвека уже мечтаемся, может, больше, что у нас появится свой дом. И, наконец, эта наша мечта уже материализуется. Мы уже видим наш фундамент, первый этаж уже большой. И вот эта работа, написанная с горы Батарейной, и вот мы видим этот маленький островок, где течет красивая, прекрасная голубая Уда. Вот там будет построен наш новый дом, наш новый музей. Параллельно идет прекрасный проект «Сайну-Гыр». «Гыр» – это дом. «Сайну-Гыр» рассказывает о том, что же будет внутри музея, чем будет заниматься театр «Байкал» в этом новом прекрасном здании. И в течение года будет работать этот проект, который, в общем-то, будет создаваться и жителями Республики Бурятия, тоже жителями города Улан-Удэ. И «Сайну» — это именно та история, когда проект стал трамплином для других инициатив. И ни в одном из городов, из 14, про которые я вам сказал, не было такой истории, что мы на второй год заходили опять в город и опять что-то продолжали. Бурятия — приятное исключение. Ну что ж, друзья, на самом деле сегодня это, не, как я говорил, не первое, но далеко не последнее мероприятие. Нам предстоит большое путешествие вместе со всеми вами. И поэтому предлагаю сегодня вам, наверное, сконцентрироваться уже на Яхарах, на том уникальном нашем наследии, о котором подробнее, наверное, расскажет Дандар Жапыч и коллеги. Спасибо. Спасибо, Дима. Но, как вы поняли, мы сейчас активно включаемся, и театр «Байкал» выбрал две темы для проектов. Это сохранение материально-культурной традиции нашего народа. Это был «Дунай Наула», на прошлой неделе это мелизма в народной песне, и танец «Йохар». Сегодня мы начинаем вот эту активацию, и очень рады, что так много людей пришло. Хочу представить слово. Мы все сегодня будем говорить о Йохаре, о его значении вообще. И мастер-классы у нас будут, и у нас присутствует наш врач из Центра восточной медицины Жамбо Цибикович, который будет замерять также состояние человека до исполнения Йохара и в конце исполнения Йохара, как будет меняться состояние человека. Хочу представить слово доктору исторических наук Дариме Анатольевне о Йохаре, о его истории, о значении Йохара для бурятского народа вообще. Слышно меня, да? Можете сидеть. Извините. Йохар. Вот, между прочим, прекрасное вступление. Вы посмотрели настоящее и, может быть, наше будущее. А Йохар – это наш фундамент, в общем-то. Откуда он пришел? Как его танцевали? Почему? Зачем? Это такая большая картина мира. Дашимас Анжеевич Дугаров полагает, что Йохар появился у нас где-то около 4000 лет тому назад и связан с Месопотамией, где расцвел культ солнца. И характерными, так сказать, чертами являются вот это слово хор, ора, хоровод, йохар, ора, молдавский танец, дехурия и так далее, и так далее. И распространился по всему свету. Что еще интересно, что могилы были курганного типа, хороводные танцы, причем не обязательно по кругу,
просто от слова хор вместе, держась за руки. Обязательно культ солнца. Вот головные уборы, наверху знаки солярные. Это или круг, или крест и так далее. И так далее. Ну, у бурят, если посмотреть, по какому случаю танцевали йохор? Кто танцевал? Зачем танцевали? Ну, например, родильные обряды. Рождение ребенка. Танцевали хоровод дети. Тем самым они включали в свою группу женщин и дети, новорожденного. И причем танцевали, когда по кругу, а потом замирали. Это, знаете, как море волнуется раз, море волнуется два. И тем самым они своими жестами как раз наделяли новорожденного ребенка определенными качествами. Здоровье, ум, быстрота и так далее. И так далее. Просто так йохор, вот как думают, в любое время дня и года можно танцевать? Нет. Обязательно только во время календарных праздников, обрядов. Ну и, конечно же, такие важные события, как помимо рождения еще и, допустим, свадьба. Но в том числе танцевали йохор, когда человек, допустим, заболел. Раньше как считалось, почему человек заболел? А что-то случилось с его душой. Ее или украли, или она улетела, там разные причины. И тогда молодые женщины, девушки вставали вокруг больного, заболевшего и начинали танцевать йохор. И в это время шаман исполнял свои заклинания. Вот как Шри Масаджи считает, написал, что это как ракета. Вначале медленно набирает скорость и так далее. И вот девушки танцуют, все, убыстряя этот темп, и все. И душа шамана взлетает. И летает она по разным мирам, ищет вот эту пропавшую душу, исцеляет заболевшего человека, в общем-то. Причем в этих разных мирах или уговаривает, или дерется, или, в общем-то, обманывает для того, чтобы вернуть душу этого человека. Еще по поводу календарных обрядов, когда танцевали йохор. Это когда конец старого мира и начало нового мира. Обычно вот так вот встречали ночь йохора, или встреча, или рождение нового солнца. Обязательно танцевали. Почему? Потому что благодаря йохору творился новый мир, рождалось новое солнце. И только молодежь могла танцевать здесь этот йохор, потому что они творили вот эту новую вселенную. Но не всегда молодежь начинала танцевать йохор. Например, у бурят были такие праздники, считаются молодежные, как Зухей Надам, Зенхен Надам, Тухерон Надан, Мушет Надан. Это у разных бурят по-разному называется, но суть одна и та же. Когда надо было познакомить молодежь друг с другом. И обычно раньше была деревня, можно сказать, женихов и деревня невест. И вот договаривались, у кого будут проводить этот обряд молодежный. И тогда собирали сметану, варили саламат под руководством, в общем-то, женщины, благополучные женщины. Благополучная женщина – это в смысле здоровая, у которых есть дети, внуки, такой материальный достаток. И ей помогал мужчина. Мужчина – это был знаток фольклора. И вот они
Ну, понятно, собирались молодые люди, в общем-то, собиралась вся деревня, и когда наступала ночь, зажигали специальный костер, и тогда йохар начинали танцевать старики, люди, которые потеряли репродуктивную способность, так сказать. Вот из того мира, и они медленно, правда, их уговаривали, просили, пожалуйста, начните танцевать йохар. И они начинали очень медленно, покачиваясь, исполнять этот йохар, и постепенно в этот круг подключалась вначале местная молодежь, потом приглашали гостей, и потом старики, ну и остальные люди уходили и оставляли этот надан, так сказать, на усмотрение молодежи. Во время исполнения йохара они должны были импровизировать, демонстрировать свою физическую, в общем-то, силу. Дашим Асанжевич говорит, что так, в таком стремительном темпе, когда они танцевали этот йохар, можно было его исполнять только в состоянии измененного сознания. И, да. Конечно же, состязания, соревнования в выносливости, в остроумии, все это дело они демонстрировали. А вот та самая женщина и мужчина очень внимательно смотрели за молодежью. Кто как себя показывает. И если молодой человек, допустим, со стороны женихов отличался своим красноречием, то ему давали маленькую ступку масла, выработанную из саламата, и говорили, какой у тебя хороший голос. То есть тем самым отмечали его как жениха. Ну или как невесту, допустим, если она тоже отличалась своим остроумием. Да. Это были молодежные игрища. И заканчивалось это игрище с рассветом солнца. Причем, почему календарный? Потому что эти праздники праздновали только когда, ну вот по-русски, допустим, семитско-троицкие праздники и обряды, или Иван Купала, то есть когда начало, расцвет всего живого, когда трава новая появляется, и вот молодежь танцует, и примерно после этого, уже, правда, осенью, праздновали, вернее так, женихи отправляли к своим невестам, так сказать, своих родителей. Да. Праздновали йохар еще и когда, допустим, свадьба. Но тут было жесточайшее соревнование со стороны жениха и невесты, родственников со стороны жениха и невесты. Тут они должны были продемонстрировать знания своей родословной, знания своих предков, фольклор, все многообразие фольклора. И ну, были такие как бы ехидные замечания, и надо было срочно ответить остроумно на эти замечания. Да, но как это... Ну, в общем, в любом случае сторона жениха должна была победить. Какой бы, в общем-то, мощной ни была остроумной сторона невесты. Причем, обратите внимание, космогония творится... Что такое свадьба? А это творение нового мира. Это творение нового общества, куда включаются новые члены этого общества. Вот, допустим, девичник. Девушки танцуют йохар, а невеста уже не танцует. Она сидит и плачет. Да, прощается, так сказать, со своим миром. И потом
заключительный, вот перед тем, как отъехать уже к жениху, она включается в этот йохар, танцует, и все внимательно смотрят, как она танцует, что случится. Если вокруг костра, если все нормально, то, значит, жизнь у нее будет хорошая. А если какой-то знак, или украшение оторвалось, или, допустим, от костра уголь упал на ее платье, то это были какие-то знаки. Ну и со стороны жениха ждут, когда приедет свадебный поезд с невестой, что появился поезд, гости появляются, дети кричат, и тут же образовывается йохар. Люди танцуют йохар перед воротами, и туруши, или один человек, или 3 человека, они должны разбить этот йохар, внедриться, войти в юрту, воткнуть нож, поставить березку, повязать ленту и так далее. Что такое? А потому что необходимо внедриться в новое сообщество этой невесте. И, в общем-то, создать вот эту новую семью. Ну, а потом, когда пиршество и прочее, то йохар уже танцуют согласованно, все вместе. Ну, конечно же, состязуются, соревнуются. Почему? Потому что новый мир, он творится через борьбу, через состязание, через соревнование. Но меня попросили не говорить, но я все-таки скажу. Я недавно приехала из Москвы, у меня сын был тяжело ранен. Ой, да. И, ну, вот эта проблема, наверное, проблема синдром Вьетнама, Афганистана, Чечни. И, наверное, мы столкнемся с проблемой синдрома СВОшников, когда, ну, я, вернувшись с войны, ничего не пойму. Кто-то слышит в России еще про войну. Вот примерно так. И что делать? Что делать? Современное общество, мы растеряны, не знаем, как на них реагировать. Да, но в традиционной культуре путь возвращения воина был отработан, в общем-то, веками. В России, допустим, солдат возвращался, он не сразу возвращался домой, а где-то там на окраине в избе останавливался, и к нему ритуально действовали, приходили, братья приводили его жену, держа под руки, как мертвеца. Ой, постепенно родные и так далее. У бурят было немножко по-другому. У бурят наоборот. Вначале он должен был пройтись по родственникам, по соседям, и только потом приходил в свою семью. И все это дело, в общем-то, сопровождалось, конечно же, пиршеством, благословениями, подарками, отдарками. И самое главное, был йохар, куда он постепенно включался. Хотя мужчины не должны были танцевать йохар. Йохар могли танцевать только молодые женщины, девушки и юноши. Юноши – это не женатые мужчины. Они еще не стали мужчинами. Поэтому они могли танцевать этот йохар. И вот его туда, в центр ставили и вокруг него танцевали. Ну, разные йохары. Девушки, забыла, как... украшениями своими вот так вот перед ним трясли, то есть очищали вокруг него все это дело, пространство. Потом танцевали на носочках круговые танцы, и было написано, что после их танцев трава желтела кругами. Юноши танцевали воинственный танец, халанготь,
то есть били в щиты, в общем-то, активно. Тем самым, благодаря Йохору, человек обратно возвращался в общество, становился своим. И уже такой психологической травмы, в общем-то, не было. И еще, можно я скажу, как спасли моего сына. Он был тяжело ранен, и Аюр Ачиров Владиславович, да, 20-летний пацан, взвалил его на себя и под роем этих дронов бежал, хотя сын просил его бросить, да. А рядом бежал Рома Иванов, царство ему небесное, раненый, отбивался, защищал их, прикрывал их. Вот такие у нас ребята. Меня просто поражает их героизм, мужество и верность, в общем-то, нашим традициям. Спасибо большое. Спасибо, Дарья Анатольевна. Дай Бог, чтобы ваш сын быстрее выздоровел. Сейчас хочу слово предоставить Ханда Дмитриевна, философ, целитель, еще, как можно назвать? Психолог, да. Она расскажет о психоэмоциональном воздействии во время танца на человека Йохара. Благодарю. Аңхурденга нангин йохазаншыл сахижа. Бултада инда солархандатне алакарен зурхынхо амар мынде. Всем доброе сегодня. Сегодня у нас будет немножко такой интерактивный формат общения и взаимодействия. Поэтому можете использовать телефон, но можно нет. А еще лучше расслабиться и просто погрузиться. Каждый из нас прямо сейчас формирует это настоящее, является проводником для целого поколения. Вы настоящие, а за вами ваше прошлое, родители и предки. И вы связываете со своим будущим ваши дети и потомки. Когда формируется такая реальность, когда вы проводите всех в этом настоящем, происходит нечто такое погружение, которое как раз-таки основывается на всех уровнях. Личность, разум, тело, дух, душа. И Йохар, как раз-таки, да, сегодня мы много говорим о Йохаре, а Йохар — это отличный инструмент для как раз-таки такой коммуникации с собой и вообще со всем уровнем. Я, семья, народ, страна, да, и так далее. Поэтому прямо сейчас вот давайте попробуйте сделать движение, вот каждый сам, да? Можете оставить телефон на время, на минуточку. Попробуйте сделать вот это движение просто. Вот. На месте. Каждый, да, индивидуально. Вот просто сделайте, попробуйте. Прямо прочувствуйте, как вам, когда вы делаете самостоятельно, индивидуально. Вы тоже можете присоединиться, да? Просто попробуйте на месте сделать. Хорошо, благодарю. А теперь попробуйте все вот как раз держась за руки. Прямо сидя, да. А вы можете там как раз, да, вот стоя. В хоровод не надо становиться, а просто стоя, да. Попробуйте. Все держимся за руки. А теперь попробуйте вместе, да, прямо в синхрон. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. А что вы чувствуете теперь? Как раз-таки поддержка, да. Что еще? Как? Радость? Хорошо, еще. Как энергия поднялась, вы прочувствовали? Видите? Вот если посмотреть на наших предков, да, на каждый род и на то, что вот мы сейчас здесь с вами есть, это как раз-таки уникальная, наверное, культура, которая сохранилась и передала, и проявила нас.
здесь и сейчас. Поэтому как раз-таки нам стоит, наверное, посмотреть, оглянуться то, что нам досталось, передалось, и использовать вообще в своей жизни и вообще во всех сферах своей жизни, да, вот такие инструменты. На данный момент как раз-таки йохар. Вы сейчас все почувствовали поддержку, радость, как раз-таки поднятие внутренней энергии. Правильно? Да? А как меняется настроение, когда ваше состояние изменяется? Да? Прочувствовали? Об этом единстве, об этом как раз-таки состоянии и энергии вот мы сегодня тоже посмотрим, как работает она индивидуально, и когда вот вы видите, когда смыкается вот этот круг, не знаю, в 100, в 1000 человек и даже больше. Почему я об этом говорю? Потому что сейчас, в последние годы, очень сильно изменилась электромагнитная частота Земли, самой Земли. Я сейчас рассказываю как раз-таки про квантовую физику. Да, вы чувствуете, да, сегодня какая погода? Все заметили, да? Не заметить это невозможно. А что происходит? Потому что вот все меняется. Энергия самой Земли, ее частота меняется. Соответственно, в связи с этим человек тоже меняется. То есть энергия, состояние. Мы же не можем сказать, Земля сама по себе отдельно находится, и я отдельно. Нет. Мы именно как раз-таки в соединенности, в синхронности в некой. Поэтому электромагнитные волны, их не видно на самом деле, да? Вы видите их? Кто-то может сказать, что видит их? Нет, вот. А сегодня мы тоже вот как раз-таки на практике все с вами посмотрим, как это невидимое именно прочувствовать. Мне нужны 2 человека. Кто готов, кто смелый? Давайте, молодой человек. Даже их 2. Замечательно сейчас. Как вас зовут? Намсарай. Егор. Намсарай и Егор прямо сейчас как раз-таки, наверное, вот покажут, да, вот тот мастер-класс. И еще желательно, чтобы было 2. Вам, знаете, нужно как встать? Давайте Намсарай с той стороны, а Егор вот поближе можно, посередине. Давайте. Возможно, многие из вас знакомы, да, видели вот такую конструкцию, да? А я как раз-таки использую ее для того, чтобы показывать вообще биополе, можно сказать, да, такое влияние энергии, состояния человека на материю. А как она меняется, как она формируется? Потому что именно здесь, на всех уровнях, а именно разум, личность, разум, тело, дух, душа, идет как раз-таки вот такое воздействие. Сейчас. Она как раз-таки движется хаотично. Егор не может на нее, да, просто вот как бы сам двигать. Ой, Намсарай, простите, Егор, можно поближе? Как раз-таки рамки направьте прямо вот на Егора. Просто вот. Угу, свободно, чтобы они... Еще чуть поближе. Еще поближе. Угу, хорошо. Просто нужно встать. Угу. Не видно, да? Можете встать и посмотреть. Сейчас я как раз хотела именно после йохара еще, вот, чтобы эти же люди вышли, но прямо сейчас я могу сказать, каждая частота, помните, я говорила про электромагнитное поле, да? Электромагнитную частоту Земли. Как раз-таки она имеет свои частоты, вот Земля имеет свои частоты, да? И каждая частота измеряется в герцах. Благо ученые, да, это все уже оцифровали и прописали, что вот какую имеет, какую силу в герцах. Допустим, прямо сейчас вы видите, да, вот направлены, можно сказать, вот прямо. Когда вот
прямо направлено, то это 50 Герц. Это, знаете, некое такое состояние, а я знаю, что такое любовь. Ну такая, ну я знаю, а как это любить? Условная, да? А можно ее еще расширить. Есть любовь, как похожа на материнскую, да? От сердца. Она измеряется в 150 Герцах, когда уже рамки вот так открываются, да? Но есть еще выше. Это 200 Герц, когда мы понимаем, что такое безусловная любовь, когда нет никаких условностей, когда мы принимаем этот мир таким, какой он есть. Абсолютно каждого, абсолютно все. Угу. А теперь прокомментируй. Ты чувствуешь, как они двигаются? Да. Какие ощущения? Я не знаю. Да. Но ты чувствуешь, что они двигаются как раз-таки от Егора, да? Есть какая-то энергия? Да. А что значит эта энергия? Просто как ты чувствуешь? Ну, ощущение, то, что я не один здесь стою. Ну, то, что... Я не знаю, как сформулировать. Прям вот первое, что идет? Как ты чувствуешь? Вот они двигаются, что ты чувствуешь? Ну... Какое-то сплочение между мной и Егором, связь какая-то. Хорошо. Ага, теперь Егор. Что ты чувствуешь прямо сейчас? Да. Что да? Я не знаю. Ну что? Нет. Чего? Да что это работает? Это работает. Хорошо, благодарю. Ну просто ты своей энергией влияешь на материю. И вот так формируется реальность. Реальность каждого человека, реальность каждого, кто есть сейчас. И вообще реальность всех тех, кто находится на этой земле. Есть еще желающие, может быть, в нашем поколении старших? Ханда Дмитриевна, можете вот этой рамкой оценить состояние какое, негативное, позитивное вот этого пространства? На самом деле здесь, наверное, будет более общее, но... Ну сейчас какое состояние пространства? Да, можно поменяться. Ага. Хорошо, сделаем. Ты можешь, пожалуйста, еще раз прокрутить, что вот это не Намсарай двигал? Ага, все. Просто направь, они сами встанут. Можно чуть поближе стать на стороне. Не видно, вы рассказываете, что там происходит? Происходит... Крутится, не крутится или что делается? Давай нам расскажи, что ты прямо сейчас чувствуешь? Я не знаю. Какое чувство? Позитивное или больше негативное? Больше позитивное. А какое именно? Ну, я не знаю, как сказать. Какое это чувство? На что похоже? Шок. Еще? От того, что это действительно работает. Да. Хорошо, благодарю вас. Все, ага. да. Давайте дальше. Вот как раз-таки старшее поколение, вы готовы? 2 человека, самых смелых. И еще? Прокрутите, пожалуйста. Что они двигаются хаотично, что не вы, да, управляете ими. Вас как зовут? Октябрина Будацариновна. Октябрина Будацариновна, благодарю вас. И? Циринджаб Дымбрылович. Циринджаб Дымбрылович, хорошо. Можете поближе встать чуть-чуть. Надо рассказывать, крутится, остановилась или что-то, потому Сейчас что многие она не видят. остановилась. Давайте тогда скажу. Есть еще вот такой момент. Люди, вот есть, да, прямо открытые и закрытые. И даже что происходит как раз-таки на Йохре? Люди начинают открываться, раскрываться. Помните, вот вспомните, да, когда вы делали движение индивидуально, вам было, наверное, не так комфортно, неудобно, а кто что подумает, да?
А сейчас, почему нужно рамки поставить чуть поближе? Потому что мы немного закрыты. Мы так себя чувствуем, потому что очень много незнакомых людей. Мы в первый раз их видим. И, соответственно, биополе человека, вот эта энергия, да, она заужена. Вот. Но когда человек открывается, вспомните, кто был на ночь Йохара, кто участвовал? Поднимите руки. Ну, есть люди, да, но не так много, но значит, вам предстоит еще. Что происходит как раз-таки, да? Люди открываются, поле расширяется, происходит вихрь энергии как раз-таки невидимой. И, соответственно, каждый получает состояние, которое важно. Очень много, на самом деле, личных моментов бывает, поэтому я просто вот скажу, да, спрошу, что вы сейчас чувствуете? Почему-то она крутится туда-сюда. А что вы чувствуете? Что-то я ничего не чувствую. Хорошо. Угу. Хорошо. Не, вы не... А, туда? Так, на помощь я пришел. Так, что? Проволока повернулась к вам. Она, значит, она... Что это означает? Очень, очень важно, знаете, сейчас. Она относится к нему негативно, да? Нет, это не про негатив ни в коем случае. Это как раз-таки именно что чувствует человек прямо сейчас. Насколько энергия его открыта, а насколько закрыта. И с какой энергией он сейчас будет формировать, вот, допустим, любое действие, вот, абсолютно любое. А как должна проволока встать? Это да. Нет отрицательно положительно. Мы сейчас же смотрим просто, как он себя чувствует. Прямо сейчас она, вот я скажу, наверное, что, да, вот как бы... Закрыта, да? Вот, не, вот смотрите, есть еще, если она изнутри вот так закрывается, да, и есть, когда, если она открывается вот таким образом, то, соответственно, это как раз-таки про именно безусловную ее любовь, про которую мы говорили, да, абсолютно. Что но вы она чувствуете? его не любит, да? Не, есть... абсолютно ни при чем это, кто держит. На самом деле, кто держит, это не про это. Здесь я, наоборот, вижу, что человек открыт как раз-таки сердцем. Что вы чувствуете? Еще раз скажите. Ничего не чувствую. Абсолютно? Абсолютно. Вот. Абсолютно ничего вот не чувствую. Вот одна рамка одна начала закрываться. Повернулась к вам, значит, вы что-то почувствовали, да? Нет. Вот, нему Нет, вот Екатерина, она вообще не влияет на это, абсолютно. Хорошо. Неважно, абсолютно неважно. Как раз-таки здесь вот я ничего не чувствую, как раз-таки на это. Что сделала? Вот рамка начала шевелиться, и она вот одна сторона закрылась. Допустим, а на йохаре получится, то есть как раз-таки, ну вот йохарить именно без настроения. Нет. Каждый потому что будет задействован. А если я сам лично, индивидуально участвую, я могу быть с разным состоянием эмоциональным, правильно? Я могу там думать о том, о сём, не знаю, разные моменты. А сейчас, да, она открывается. Почему? Потому что человек как раз-таки открыт. Она, Хорошо. это ваше состояние. Вы открыты. Одна Дмитриевна, Да. давайте тогда Можете все. поменяться. Сейчас завершим, наверное, да? Или как? Угу. Да. Вы... Они сами просто останавливаются. Они покрутились именно на и состоянии человека. направились к ней. Она двигает своей энергией как раз-таки вот именно Она вот на эти притягивает рамки. его, да? Ее энергия влияет. Вы чувствуете, что это ее энергия? Опять туда же повернулась. Да, видите? Вы чувствуете, что она управляет рамками? Ее энергия влияет на движение рамок. Она сильный человек, да. Я ничего не делаю, и она крутится сама. Вот помните, я спрашивала, вы видели электромагнитные волны, частоты? Вы все сказали нет. Вы расскажите, что произошло сейчас?
А потому что она держит рамки так. А вы закройте глаза. А можете прямо расслабиться, закрыть глаза. Обозлитесь. Нет. Вот проволока отвернулась. Нет, от она нее. наоборот открывается. Именно человек, когда расслабляется, когда вот в измененное состояние, что это такое? Это расслабление, как раз-таки максимальное погружение в себя, и что я соединена или соединен как раз-таки со всем миром, со всем мирозданием, со всей Вселенной. Вот что значит. Почему после йохара вам очень хорошо? На всех уровнях как раз-таки. Душа, дух, тело, разум, личность. Другая же энергия идет, другое движение. Тогда расскажите сейчас, что, и на этом закончим, да? Опыт. Да, вот. Как вы сейчас, прямо сейчас чувствуете? Ну, у меня волнение какое-то здесь, прямо в груди, как будто хочет выскочить. И в проволока руках, все время в руках к ней так тянется. тепло становится. Да. О, обратно. Не знаю, какое-то волнение. Вот когда вы в волнении говорите, она закрывается, а когда вы расслабляетесь, как раз-таки отпускает это, и она открывается, расширяется. Вот так работает как раз-таки вот энергия, а это энергия внутри каждого человека. Ваша энергия с вами, все с вами в порядке, все хорошо. Нет, это просто формат того, что прямо сейчас человек воздействует. То есть вот есть это электромагнитное тоже поле, да, человека, которое воздействует на любое событие, на любое действие, на любой выбор, на все сферы жизни. И прямо сейчас вы тоже. Вспомните океан. Почему океан является океаном? Потому что каждая капля связана одним потоком, одним движением. Мы каждый находимся вот индивидуально, и, соответственно, мы также все едины, составляем человеческий род, да, в целом. Угу. Хорошо, благодарю вас. Завершим, да? Спасибо. Здесь очень много, наверное, я скажу, когда мы индивидуально смотрим, очень много личных моментов, которые, точно я не буду говорить. И хотела просто на примере вам показать, что есть, да, уже мы заново начинаем вспоминать о том, что мы взаимосвязаны все, о том, что мы все взаимосвязаны с самой природой, и о том, что сейчас все, что возрождается, как йохар, да, это отличный инструмент как раз-таки для коммуникации с собой. Не только с собой, мы понимаем, да, а с каждым человеком, который рядом, с тем человеком, который на другой улице, с тем человеком, который вообще находится на другом уголке страны, земли. И поэтому я бы хотела закончить именно этими фразами. Каждый человек — это история. Каждый сегодня — это смысл. А в конце у каждого из нас останется, а была ли эта история со смыслом или нет. Поэтому я вам желаю создавать самую лучшую историю для себя, со своим смыслом, самую лучшую историю своего рода и самую лучшую историю, которая сохранится на многие века и тысячелетия, чтобы наши прапраправнуки вспоминали об этом. Благодарю. Хенда. Спасибо, Ханда Дмитриевна. Да. А сейчас слово хочу предоставить Жамбо Ципкович, врач Центра восточной медицины, кандидат медицинских наук, врач-терапевт. Добрый вечер, дорогие друзья, гости. Сәмбәне хүндетен ухудут, инде солараң занут. Вихда, наверное, буду говорить по-русски. Представляю Центр восточной медицины, единственное государственное учреждение в Российской Федерации на сегодняшний день. Значит, меня пригласил Дандар Жапович, провести диагностику функционально общего состояния человека на данный момент. До йохара, после йохара. Значит, хочу сегодня представить вам электропунктурную диагностику по методу Фоля, который создан был в 1958 году
физиком Вернером и доктором Фолли. Значит, ну, как известно, цивилизационные процессы на нашей планете шли по-разному в силу различных обстоятельств. Значит, но мы все понимаем, что в мире все взаимосвязано. То есть окружающая среда, наше внутреннее состояние, все взаимосвязано. И мы так или иначе реагируем на все происходящее. Значит, второй аппарат – это Веда-Пульс. Это последняя разработка наших соседей. Разработчиком является Олег Викторович Сорокин, врач, иммунолог, кандидат медицинских наук, ученик академика Кузнецова, Казначеева, Кузьмина. Он в свое время аспирантом заинтересовался этими восточными методами, ездил в Америку со своим аппаратом, где практикуется ведическая медицина, то есть аюрведическая, которая возродилась в далекие века в Индии. Значит, здесь он сумел соединить современную медицину с восточными методами диагностики и лечения. Что это означает? Он, основываясь на вариабельности сердечного цикла, разработал этот метод диагностики и лечения. Сумел связать все это доступным современным языком, как наши внутренние органы между собой взаимосвязаны. То есть, как бы наш организм общается одновременно с окружающим миром и со своими внутренними органами. То есть, в первую очередь, головным мозгом, сердцем, легкими, печенью, почками и так далее. И сумел связать это все с желудочно-кишечной микрофлорой. И не только микрофлорой, генетикой, ну и так далее. Я не буду долго рассказывать об этом. Но так как здесь представляю Центр восточной медицины, коротко расскажу про пульсовую диагностику, что оно из себя представляет. Значит, есть 3 категории у нас. Основывается система ветра, слизи и желчи. По тибетской медицине, они должны находиться в гармонии. Когда происходит нарушение баланса между этими тремя системами, то мы начинаем болеть. Но прежде чем как заболеть, нарушение исподволь начинается издалека. То есть пульс ветра, ну, если взять атлас тибетской медицины, там представлена мандала тибетской медицины, где система ветра показана как в виде петуха, а система желчи в виде змеи, система слизи в виде свиньи или поросенка. Значит, когда нарушается между ними взаимосвязь, то человек заболевает. И задача доктора привести это в гармонию при помощи различных средств. То есть образа жизни, мышления, правильного подбора лекарств, еды и всего остального. На последнем месте стоит процедуры. Обычно к нам приходят больные люди, и мы начинаем с процедуры. Ну, на самом деле нужно начинать правильный образ жизни, понимание, как наш организм работает, образ жизни, питание. Сейчас вот коснулись темы любви. Ну, по тибетской медицине это считается
самые чистые отношения. Самые чистые отношения бывают между матерью и ребенком. Хотя на сегодняшний день не всегда так. Но мама для ребенка, чтобы сын или дочь не болел, готова сама жизнь отдать. Вот это безусловно любовью считается. Вот. И на сегодняшний день всем людям, живущим на земле, необходимо, ну, как бы, трансформировать свое сознание, увеличить эти чистые отношения в себе, не только к себе самому любимому, но и к окружающим, к самой природе. Мы же дети природы. Вот. И чистые отношения порождают чистое отношение к природе, а природа нам дает кислород. Без кислорода мы не сможем прожить и 5 минут. Дальше, значит, чистая вода, чистая еда, где бы мы ни находились. Поэтому на этой позитивной ноте разрешите закончить. И хочу пригласить кто-то из зрителей, из здесь сидящих, до начала танца и из самих участников танца. И потом, после окончания, снова проверим, какое у них состояние. Наверное, можем всего где-то 2-3 человека, наверное, да? Ну, можно Люди, двоих. которые очень плохо себя одному. чувствуют. Есть? Давайте одного человека. Сегодня. Проверим. Так, спасибо, Жамбат Сабикович. Так, ну, давайте подойдем. Сейчас хочу пригласить Жаргала Жасановича, пусть она расскажет. Да? Хорошо. О вообще современной тенденции сохранения нематериального культурного наследия, может быть, и в мире расскажете. Йохр — это же все-таки наше нематериальное культурное наследие. Да, потом после этого мы хотим мастер-класс провести по Йохору. Добрый вечер, добрый день, добрый казамный вечер или день. Добрый день. Сегодня у нас такая интересная очень лекция, погружение в само понятие Йохора. Мы посмотрели и с научной точки зрения, и с практической, и с энергетической, с разных сторон. А сейчас перед мастер-классом мы хотим немножко, я думаю, вас ввести. Что такое Йохор? Что такое сама система? Почему она так осталась, сохранилась в народе? Почему она прошла такие долгие годы? И что она вообще дает людям? Вот эти вопросы, наверное, задает каждый сам себе. И мы сегодня услышали кое-какие ответы, почему это так. Но что делает театр «Байкал» и что будем делать мы сейчас, оставляя и сохраняя Йохор? Мы тоже иногда обсуждаем, что делать, как делать, насколько правильно, неправильно, это никто не знает. Но есть такое очень известное, важное выражение многих известных постановщиков, деятелей культуры и искусства, что народная культура, она должна идти в ногу со временем. Жизнь двигается, меняется, путь жизни, вот как мы поняли, планеты тоже говорят, двигается. Но все меняется. Вы же замечаете, да, у нас одежда меняется, пульс времени меняется, еда меняется, меняются нравы, обычаи, традиции. И народная культура, которая должна оставаться в сегодняшнем времени, быть востребована, особенно у молодежи, тоже, конечно, она должна интерпретироваться, но сохранять самое что-то важное. Поэтому мы сделали уже года 2-3, экспериментируем с осовременизацией Йохора, потому что сегодня говорили, что Йохор должен быть современным, должна молодежь танцевать. А вы замечаете, да, что уже народной культурой молодежь вообще не интересуется. Молодежь хип-хоп, R&B, там Леди Гага, Бейонсе, Скриптонит, все такое. А Йохор танцует в основном кто? Возрастные люди, фольклорные коллективы, мы, профессиональные люди, которые на сцене. И из жизни простой молодежи она стала уходить. Поэтому мы года 2-3 назад сделали такой эксперимент, и вы знаете, года 2 у нас огромное количество на ночь Йохора приходит молодежи, которые вообще даже не знают, что такое Йохор, но они, главное, делают
вот яхарные движения, они живут в этом пульсе. И вот вчера у нас был концерт в Чите, мы возили туда яхара, и Забайкальский край, там столько народу пришло, и они все со школ приезжали на автобусах, чтобы почувствовать этот пульс йохара. Поэтому я считаю, что это тоже один из важнейших факторов, когда народная культура, сохраняя, дает энергию жизни людям, она вызывает их вот на такой интересный челлендж, эксперимент. Поэтому вот это доказательство того, что народная культура, оставаясь в современном мире, она имеет возможность наполнять нашу жизнь энергией жизни. Ну, я так, как бы так подытожу маленький. Поэтому вкратце это так, как сохраняется йохар в современном мире, что мы делаем, какая у нас логика, а все то, что происходит на ночь йохара, я думаю, что это еще и наша земля, и наше лето, прекрасная погода, конечно, люди, эти мотивы, песнопения, движения, танцы. А самое главное, что желание людей приходить и общаться. Ималда. Зай, спасибо. Ага. Теперь, знаете, давайте сделаем так. Мы все поняли из выступлений Даримы Анатольевны, Ханды Дмитриевны, Жаргала Арслановича. Давайте теперь на практике. Нужно всем стать круг. Всем стать круг. Мы должны почувствовать энергию друг друга, очистить это пространство музея от всех негативных влияний и так далее, и так далее. Давайте все встанем. Мы должны сегодня получить если, может быть, есть какие-то люди больные, то есть плохо чувствующие, те люди могут стать в круг, в центр круга. Мы должны этого человека сейчас, кроме того, что мы себя излечим, и того человека. Так, давайте. Мальчик, девочка должны встать. Да. Угу. Да. Все, давайте активнее становитесь. Мы сейчас начнем, как в старину делали, очень медленным йохаром. Медленным. Мы все уже слышали, что йохар – это динамическая медитация. Йохар, как мы начинаем, то есть каждый человек должен о хорошем думать. И эта хорошая энергетика, она будет, то есть создавать у нас другую энергетику, совсем положительную энергию, и будет создавать, влиять на нас положительно так. Возьмем правую руку сверху, локти согнем, да, друг к другу совсем плотно встанем, чтобы чувствовать друг друга именно. Локтем возьмите вот так, да. Медленный йохар начнем, медленный. Мы сейчас должны все, вот сейчас мы послушали лекции, мы должны все думать об очень хорошем, положительном. Да. О мире, о счастье. Правая рука сверху. Да. И будем, мы сейчас тункинский йохар станцуем, медленный такой. Погрузите себя. С левой ноги сюда переносим тяжесть, на правую переносим тяжесть. Мы сейчас будем музыку включим и будем так танцевать. Плотно, да? Плотно взялись. Хотя бы припев поем, да? Ябон айдо айдолия, аялгара засирья. Аялгара засираган, нухыр ахeng наялга. Даже можно без слов, подпевайте просто. Это будет дополнительная стимуляция ваших внутренних чакр, волн и тому прочее, да? Хорошо. Так, Николай, можно включить? Локти сюда. Локтями надо. Сюда. Так. Поехали. Плотно. Плотнее взять. Погромче можно.
Уже мы создали очень позитивную энергию. Следующий йохр, давайте танцуем Айдусе. Николай там 4-й будет. Айдусе мы также оставляем, да, чуть-чуть расширяем. Не, стоп, подожди, стоп. Коля, стоп. Коля, стоп. Это будет более динамичный такой йохр, да, немножко чуть расширимся и будем так двигаться, да. Но прежде давайте сделаем. Если мы все поем хотя бы припев, этот эффект увеличивается, создание такой энергии, я не знаю, каких-то торсионных полей, там, связи. У нас мы сейчас по правую сторону крутимся, это у нас будет нисходящий поток, то есть поток с космоса, энергия, она двигается вниз. Говорят, что да, мы все, значит, мы под влиянием этого потока. Нисходящий поток в правую сторону. Теперь нам надо выучить припев. Давайте, когда поем все, припев это будет хорошо создавать сильную энергию. Айдусе йороло, айдусе хеверла, айдусе йороло, айдусе хеверла. Вот, всего 2 раза надо петь. Значит, как у нас идет? Очень, то есть плотно держимся, да, очень плотно. И чуть-чуть с таким плотностью, но нет, плотно надо встать, ребята. Молодежь, плотно станьте, вот как внутренний круг делает. Чувствуем друг друга. Смотрите, припев делаем так, то есть куплет делаем так на припеве. Айдусе йороло, айдусе хеврала. Левая нога поднимается. Левая нога, еще раз. Айдусе йороло. Двигаемся, айдусе хеврала. И припев идет просто так же, да? Так же. Надо очень почувствовать такую стену. Давайте поплотнее станем, внешний круг. Плотнее встаньте. И вот прямо вот так, я не знаю как. Прямо вот так, смотрите. Дайте руку. Прям держите мою руку. И прямо вот так. 1, и 2, и 3, и 4. Вот так двигаемся, хорошо? Так, поем. Николай, можно включить? Угу. Айдусе. Правая рука. Айдусе.
Так, мы еще увеличили. И сейчас последний йохар станцуем, хорошо? Так, настроение у всех поднялось, друг другу передалось. Ага, сейчас у Жамбо Цивковича все стрелки, наверное, вылетят туда наверх. Так, третий йохар. Ага, это йохар, созданный театром Байкал. Он такой более-менее такой, уже не традиционный, но на основе традиционного. Тоже вам там будет повторение припевов, да? Йохар хаттар-йо, вы говорите хаттар-йо, гышкалы-йо, гышкалы-йо, там все, хорошо? Там тоже просто по ходу будем пока вот так двигаться, потом вот сюда двигаться и потом прыгать на третьей части. Да. Николай, последний йохар, можно? После этого мы проверяем свои физические эмоциональные данные. Двигаемся, да? Нет, двигаемся уже сразу. По кругу. По кругу двигаемся. Двигаемся так. Веселее. Улыбка на лице. Ага. Двигаемся. Веселее.
О. Теперь сядьте, отдохните, пожалуйста. Ага. Захныга, 1 минуту сядьте. Вы же получили очень большой заряд, да? Большое настроение получили. Просто здорово, да. И надо запомнить, что Йохар полностью, когда полную комплект получает, комплект пользы получает, когда выучит человек движение и выучит слова песни. Это значит звуковая вибрация, колебательные вибрации, общий круг, она создает очень большое энергетическое поле. Поэтому вам надо знать, те люди, которые собрались, ну, я не знаю, когда мы построим свое новое здание, у нас там будет большой зал, специально сделанный для Йохара, для разных мероприятий. Поэтому в нашем Поэтому в нашем новом здании все любители Йохара, они будут приходить, учить слова, песни, приводить своих детей и так далее. И мы будем возрождать этот свой национальный традиционный Йохар для того, чтобы очищать себя, оздоравливать себя, пространство, создавать свою национальную культуру, развивать его, да? Поэтому мы для этого собрались и будем дальше сохранять и развивать свою национальную культуру, да? Спасибо большое, спасибо. Спасибо, здорово было сегодня.